Всем доброе утро! Только проснулась. Вот, прихожу наверх, а здесь... Вот кто спит тут. Да, кто тут спит? Кто спит? Просыпаться будешь? Утро уже. Как меня будет в 5 часов, так это окей? А как сам? 8 часов, уже ты дрыхнешь? Что ночью делал? Что делал ночью? Просыпайся давай, сейчас кофе будем пить. Приглашай всех, говори, давайте кофе пить. Потом зарядку сделаем, да? Да. Эх ты, Соня,